Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Форум «Сильные идеи для нового времени» проводится ежегодно в соответствии с указом президента Владимира Путина и нацелен на поддержку и реализацию общественно значимых инициатив и проектов, отбор идей для формирования стратегии развития страны. О значимости проведения форума, о целях и задачах мы сегодня поговорим. Гостья в студии Варвара Васильева, общественный представитель агентства стратегических инициатив, координатор от ОСИ в Республике Саха-Якутия. Варвара Альбертовна, здравствуйте. Здравствуйте. Вот когда впервые был проведен форум, ну и кто является его организатором? В 2021 году был проведен первый пилотный форум, в котором решили, что с 2022 года будет проводиться ежегодно. И мы в 4-й раз будем участвовать в таком большом форуме, как «Сильные идеи для нового времени». Мир изменился, наступило новое время, нужны идеи, нужны проекты, нужны бренды именно российского уровня. Тем более мы сейчас сидим, когда разговариваем между собой, мы говорим о технологическом суверенитете, о суверенитете страны. То есть мы уже должны думать в масштабах страны, как изменить наш мир. И вот, например, приведу пример. Буквально вчера-сегодня у нас нет интернета, и мы как без рук, да. А вот если бы по всему миру так случилось, да, мы бы тоже, наверное, удивились бы, да. И поэтому такие идеи, которые идут от народа, от людей, они очень важны для страны в целом. И в связи с этим в 2022 году, в декабре месяце, глава страны, президент Российской Федерации Владимир Путин как раз издал такой указ, то есть, да, в котором сказал, что форум будет проводиться ежегодно. Ну, давайте подробнее узнаем, да, расскажите нам вообще, как организован этот форум, в какие сроки он проходит, вообще, как идет отбор вот этих идей. Организатором является ОСИ, само, да, и у него есть оператор, это как раз-таки фонд Росконгресс, и в рамках него собираются все идеи на крауд-платформе «Сильные идеи для нового времени». Когда на крауд-платформу человек подает свою идею, то там прикрепляют ID, по которому можно его отследить, заявочку, и всем экспертам отправляется ID-адрес, по которому можно пройти и отсмотреть, сделать экспертизу. Когда экспертиза дается, она дается тем экспертам, которые аккредитованы. Ну и любые жители всей нашей страны могут принять участие в экспертизе, что-то добавить, что-то посоветовать. То есть это получается как мировое кафе в формате большого общения, когда любой проект, любая идея могут получить поддержку, ну и совет. Потому что для чего это нужно? Для того, чтобы нацелить людей о том, что наше будущее, оно интересное, важное, ну и, конечно же, оно благополучное. Ну вот в этом году форум уже проводится в 4-й раз, да? Это расскажите, да, сколько идей, может быть, поступило за эти 3 года, да? Насколько активны якутяне, да, со своими предложениями? Да, вот это тоже интересный такой факт. Всего на крауд-платформе более 400 тысяч пользователей, которые зарегистрировали свои идеи в виде 60 тысяч идей и проектов. С прошлого года у нас еще и появился конкурс брендов, называется «Знай наших». То есть мы можем забрендировать любой бренд и его показать для всей Российской Федерации от имени региона. Такие проекты у нас тоже есть. И, конечно же, хотелось, чтобы они увеличивались. Да? А всего, вот если взять за историю, у нас порядка 500 проектов было подано от Республики Саха-Якутия. Да? Это вот если взять почти процентов 10 практически получается. Да? Мы подали заявки, и когда заявки подаются, то подаются очень интересные проекты и идеи. Есть идеи, это отдельно. Понятно, что идея – это то, что может реализовано быть, потом может превратиться в проект. То есть, да? А проект – это уже, возможно, может быть реализованный, но не поддержанный никем. И в данное время, например, это могут быть те проекты, которые идут у нас в рамках указа главы. Да? И если мы его возьмем в чистом виде, то мы можем видеть, что некоторые проекты можно как раз-таки масштабировать по Российской Федерации. Есть изменения в этом году еще. Нововведение – это когда появились метапроекты и мегапроекты. Мегапроекты – это когда межрегиональное сообщество может объединиться вокруг одного проекта, потому что поступает очень много похожих проектов. Иногда идеи, иногда совпадают идеи, да, интересные такие моменты совпадают с другими. Да? И чтобы не было такой вот мелкой работы, в этом году предложили сделать мегаидеи, когда можно взять его, масштабировать по всей Российской Федерации, и сообщества могут между собой уже общаться и создавать такие идеи. А есть еще мета-идеи. Вот это очень интересная история, когда говорят про мечты.
У нас у каждого есть мечты. В рамках страны тоже есть мечты. И чтобы эти мечты исполнялись, тоже можно помечтать всей страной, всем регионам. Почему нет? Например, мы покоряли космос. Почему мы не можем дальше развивать эту историю? Почему мы не можем говорить о семье, о семейных МФЦ? Вот, например, в 2022 году по Российской Федерации выиграл проект, стал практически абсолютным победителем. Это семейный МФЦ. Вот 2024 год у нас объявлен годом семьи. Многие года, они как раз-таки можно выявить из тех идей, из тех проектов, которые мы подаем, как подает народ. Потому что когда дорабатывается экспертами, и на платформе это все видно, то большинство людей голосуют за те или иные идеи. Ну вот да, на первый взгляд, да, семейный МФЦ, вроде бы на поверхности лежит сама идея, да, а как оказалось, может победить в таком крупном конкурсе. То есть для участия можно заявиться как с идеей, так и с готовым проектом, так и может быть с мегапроектом, и можно с мечтой. То есть любой якутянин может принять участие в этом конкурсе. Да. Вот я предлагаю вспомнить, может быть, какие-то интересные идеи якутян, например, которые занимали, может, призовые места на конкурсе или попадали в топ-100. Вот расскажу, что да, у нас все идеи, они немножко отличаются друг от друга, и они ранжируются. Есть топ-1000 идей. В 1000 наши многие проекты заходили и входили, и масштабировались, да. А есть еще 100 идей, которые тоже наши ребята заходили с нашими проектами из Якутии. И есть топ-10 идей, да, которые как раз-таки представляются руководству страны. Всего таких направлений в этом году, в 2024-м, 7 направлений. Например, качество жизни населения. Вот здесь в этом проекте участвует все, что связано с населением. Все. Вот здесь предела мечтаний нету. Можно участвовать кому угодно. Очень часто бывает, что направление не каждое отраслевое ведомство может вести. Оно может быть смежное. Поэтому здесь могут участвовать практически все отрасли. И вот если мы возьмем качество жизни населения, то сюда можно и медицину внести. Вот такие проекты, которые здесь у нас по республике есть, да, передвижные хирурги, например, да, мобильные хирурги. Можно было... Это уже готовый проект. Да, это уже готовый проект. Его можно как раз-таки порекомендовать, что сделали на российском уровне. Да. Следующее направление – это развитие экономики и предпринимательства. То есть мы, живя в Якутии, можем придумать то, что нас заставляет работать, думать, крутиться, выкручиваться. Вот как раз-таки здесь тоже можно подать такие идеи, которые помогли бы бизнесу и предпринимательству принимать нестандартные решения. Да? Следующее – это пространство для жизни. То есть пространство для жизни, оно есть не только у людей, оно есть и у животных. Да? Для всего живого, то, что окружает. Это биомедицина, это все, что связано с биологией, с ботаникой. Технологическое развитие, ну вот об этом мы говорим всегда. Наша республика является драйвером IT-направления, поэтому здесь, конечно, мне кажется, должны быть податься очень много идей и проектов, которые потом были бы нашими визитными карточками на уровне Российской Федерации. Эффективный труд и образование. Раньше это направление называлось как раз-таки немножко по-другому. Я сама являюсь общественным представителем по направлению образования и кадры. Да? Для меня это очень близко. И когда объединили труд и образование, я поняла, что как раз-таки мы работаем на кадры. И вот здесь очень верное направление вырисовалось, как образование и эффективный труд. Потому что мы все равно готовим трудящихся, у нас все равно модель такая. Ну и экономика данных, цифровые решения, без этого тоже никак нельзя. Сейчас все дается через большие данные, через чаты, через GPT-чаты, через программы обеспечения. Вот это тоже нужно уметь использовать. И плюс готовится нацпроект «Экономика данных». Соответственно, да, собирают идеи для реализации. Правильно, вы очень правильно подметили. Так и есть. Любое направление – это как раз-таки документ, потому что этот документ потом в ближайшем будущем будет реализован на уровне Российской Федерации и спущен к нам в регионы для реализации. И последнее – это эффективное государство. Наверное, очень важное. Почему? Потому что, еще раз скажу, что у нас суверенитет, и при суверенитете нам нужно понимать, где у нас могут быть границы, как с границами работать, что нам делать вообще в человеческом плане по отношению к себе, к патриотам, гражданственности и, конечно, воспитанию наших детей. Это все как раз-таки туда входит. Все проекты, идеи и конкурс, они завершаются
31 января. Вот, До 31 января нужно на крауд-платформу успеть подать. Потом после 31 января у нас еще идет акселерация параллельно. Да? Со следующей недели на территории точки кипения в IT-парке будет акселерация проектов. Можно прийти со своим проектом, поговорить с нашими экспертами. Всего 4 общественных представителя по Республике Саха-Якутия есть. Это по экологии, по предпринимательству, по молодежному предпринимательству и по образованию кадрам. Можно с нами посоветоваться и посмотреть, какие идеи можно продвинуть дальше, что можно доработать и так далее. Кроме этого, есть у нас еще и 12 экспертов, которые прошли аккредитацию и которые должны еще и отсмотреть другие проекты. Обычно бывает так, что нам отправляют проекты других регионов, и мы их отсматриваем и оцениваем. Конечно, зная же про свои проекты, иногда можем посоветовать. Ребята, посмотрите, очень похожий проект, вы можете с ними сконнектиться и поговорить, и, возможно, вывести его на другой уровень. Ну вот вы назвали очень много направлений, они все разнообразные. То есть я хочу сказать о том, что, в принципе, любая идея может подойти к какому-то направлению. Да? И сейчас, например, тем, кто хочет участвовать в этом конкурсе, да, нужно подать сначала свои идеи, а потом уже можно прийти на акселератор и, получается, обсудить. Ну вот, что бы вы хотели сказать нашим телезрителям, которые, может быть, прямо сейчас принимают для себя решение, участвовать или не участвовать в подобном конкурсе. Вот с чего начать? Может быть, чего не стоит стесняться, чего не стоит бояться? Вот расскажите. Вообще стоит ничего не бояться, потому что все, что мы делаем, это во благо себя, это опыт, любой результат – это опыт, поэтому участвуйте все, кто хотят. Мы все это делаем для своей Родины, для себя самих, для наших детей. Самое важное, чтобы люди понимали, что это важно в данное время, и можно помечтать о будущем. Что же будет там через 30 лет, через 50 лет. Например, проект, который выигрывал несколько лет тому назад, это «Скиллометр». Это как раз-таки проект, это наш проект Республики Саха-Якутия по навыкам наших детей, уже студентов и коллег, это взрослых людей. Да? То есть можно развивать навыки. Навыки сейчас нужны, причем многосторонние навыки нужны. Да? Уметь еще и выживать как-то. То есть мы развиваем в людях многофункциональность. Вот это очень хороший проект был. Он выигрывал, он вошел в топ-100. Теперь у нас еще был по региону проект, это кинопроектор. Наверное, про него слышали тоже. Электросинема. Да, да, это интересный проект. И этот проект тоже вынашивался несколько лет. И был реализован. Да, и был реализован по Российской Федерации. То есть получается, что и наши проекты, которые мы считаем, иногда у нас такой вот, как скажем, модель поведения. Если это мы используем, то это все делают, и все это используют. Это бывает не всегда правильно, да, потому что иногда другие регионы и не знают, чем мы живем. А мы привыкли, что это у нас есть, и мы это делаем, да, а оказывается, это бывает. Это может быть масштабировано и принести пользу, в принципе, всем россиянам. Да, в целом. Ну, действительно, очень полезный и нужный конкурс. Варвара Альбертовна, большое спасибо, что нашли время, пришли к нам, ответили на наши вопросы. Впереди у вас много работы, много будете отсматривать проектов, изучать. Ну, желаем, конечно же, найти самые интересные, ну и, конечно же, победы нашим конкурсантам на всероссийском уровне. Спасибо большое. А я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.